Если вам, блядь, скучно живется, возьмите автобус себе годов 13-12, блядь. Зайдите в эту цель, блядь, с мотивацией, что вы сейчас начнете зарабатывать, нахуй, хорошие деньги, блядь. И поверьте мне, вы, блядь, нихуя, нахуй, не заработаете, блядь, денег, сука, пока под этой хуйней, блядь, вдоль и поперек не пролежите, ёпта. Если скучно, берите, нахуй, технику старую, блядь, и лежите под ним, нахуй. Как было? Разобрали Ford Transit двигатель. Какие работы делались? Клапанная крышка снималась. Передняя клапанная крышка снималась. Цепи. Это все убиралось. Все патрубки. Все разбиралось. Поменяли распредвал. Которые говорили, что он его съел. И разъел. Вакуумный насос, который идет к тормозам. Это все было заменено. Все есть. Этот есть. Давление заедет, тянет заедет. Вот сука, блядь. Все разбирали. А может он что-то на Съеден посадочные места Всяко думали, блядь, потом. на вакуумном насосе. Он как долбоёб сидел рядом. Съеден распредвал. Распредвал нахуй. Их столицу шестерня же есть. Он тоже свой. Но он, блядь. Все это было заменено. Попутно заменили помпу, которая подтекала. Антифриз сгнил. Все собрали. Все завели. Первый запуск. Заводим машину. внимательно смотреть надо.